А на сцену мы приглашаем команду общего Элливуда на Марс и побывать в гостях у Джона Леннона. Мэр издал такой указ, если не в жюри, он только не считается. А понятие по нет. чтобы сразу победить. Разве эти чем сразишь, скорее втихушку загремишь. А вы, болельщики, за нас сильнее болеете. Лопанья, ладони, не жалейте. Только так и не, иначе ваши дайте нам удачи. Только в нашем городе люди самые красивые, стильные, спортивные, решительные, нежные и безмятежные. Участница номер один, Виолетта Светочкина. Под вот вашим бурным аплодисментом. Что? В цирке что ли? почему по не ходит и орет, какая-то папаяка? Это что за вообще? Нет, ну ты посмотри, тебе что, Кострыба, да, штукатурку на лицо накладывали. Скажите, Марко, как мы звали о наш опустих? Ну, что же вы не говорите? Я не говорю, я так. Это чё вообще? Это красота! А это чё за голос из подлунки, от кончиков? Это кто там вот их Так, кошелочки, взяли руки свои апельсиновые корочки и шевелим отсюда. на мышечный аппарат, ну и, конечно, лимонад Буратино. Девочки, запомните, нужно всегда оставаться ледями. Понятно? Итак, самая главная часть нашего конкурса – селектуальность. ну что ж вопросы такие легкие? Легкие, легкие, так нечестно. Хорошо, следующий вопрос. Сколько атомов водорода мы любили воды? По И не по полам, а это нам сколько? Два. Что два? Два часа уже. Давайте быстрее, сегодня еще Я не поняла вообще, кто это из you yes.